Всем привет, ребята! Вы на канале Мишаня 67, и сегодня мы с вами поиграем в Roblox в игру под названием «Бесконечная поездка на машине», как-то так. Да, и я вам покажу несколько зелий, и мы просто поиграем. Да. Мы будем играть зелья и вообще просто играть. Вот у меня вот столько зелий. Это очень большое количество. Тут их очень много, у меня даже не все. Может произойти, конечно, взрыв. Да. Вот, например, вот это зелье. Сейчас. Я не смогу его взять. Я не смогу взять. Скажите. Вот оно. Она делает, кажется, вас маленьким. Да, маленьким. А тут ничего нет. Ну, короче, мы вот такие маленькие. Кстати, у нас остановилось все. Нет. Ой, что такое? А что это такое? Так, я знаю. Не, я не хочу сюда идти, потому что мы можем оказаться в среде, так что все. Кстати, вот еще одна зелье. Да, у нас какое-то призрачное. То есть мы будем как призрак. Во. Мы теперь призрачные. Да, следующее зелье, оно, конечно, уже потяжелее. Кстати, вот еще одна. Я думаю... Я даже это не брал. Я зелье. Ну, короче, вот мы берем и вот, короче. Мы просто видите. Ладно, теперь я вам покажу такое зелье, но оно потруднее, но перед этим зельем мы с вами должны посмотреть другое зелье. Так, где-то можно почти. Что такое? Что это? Нет! Ребята, как же мне это не нравится, когда я тюрьме. Потому что вы знаете, что может. Так, я хочу выбраться отсюда. Я могу выбраться. Ребята. Нет, отсюда нельзя выбраться. Нет, машинка скоро уедет, ребята, без нас. Ребята, мы всегда будем. Это, конечно, проблема. Мы так навсегда будем, потому что это неприятно. Потому что один раз я попался так, что я просто висел там. Короче, ребята, мне кажется, придется перезаходить. Не знаю, надо будет или нет. Так. А если умереть просто нельзя? Нельзя просто умереть. Нет, нельзя. О. Ладно, давайте станем маленькими, чтобы искать всякие секреточки. Все, я стал маленьким. И мы хотели, кстати, вот здесь. Да. Тут где-то можно... надо не... Подождите, тут надо... Это монету найти. Какую-то монету надо найти. Так, все, мы уезжаем. И тут есть еще одно зелье. Но... Ой. Ну-ка, открываем. Вот. Первое и вот второе. Так, я его даже не хочу. Так, первое. Это что у нас? Так, я не знаю, что это. Быстрее начну. О, там кухня горит, ребята. У нас кухня горит. Ладно, и еще одно зелье. Вот оно. Но его лучше не пить. Потому что вот что. Короче, вот. Не пейте это зелье, ребята. Потому что вы будете без ног, без рук. Без ничего, короче.
Гольдовая, давайте посмотрим. О, все, я умер. Все. Все. А то я уже думаю, что... Опять. Ну и сейчас я вам покажу такую пользу, которую найти так безопасненько. Вот смотрите. Вот вы появились, короче, вот вы появились вот там, вот, да. Вы идете вот сюда, вот только вот сюда. Смотрите, тут вот, значит, потайной ящик. Смотрите. Вот она. И вы знаете, что она сделает? Вы знаете, что она сделает? Сейчас вот что она сделает. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. Короче, вот такие корды. И вот тут еще монетку надо получить. А, я помню, где она, ребята. Я помню, где. Короче. Я не могу запрыгнуть. Ребята, я не могу запрыгнуть. Опа! Давай, о! Короче, я... Так, вот монетка. Все, монетка здесь. Все, монетка у нас. Эй, ну иди, давай, у меня монетка. Выберите напиток. Так, давайте возьмем Пепси. Ну это. О, смотрите, вот. Так, я не помню, если честно, что оно делает. Да, вот что оно делает. Так, ну можем мне тоже посидеть. Биби. Так, еще пара. It's raining tacos from out of the sky. Все, ребята. No need to ask why. Just open your mouth and Кстати, еще можно брать куриную ложечку. Она очень вкусная. Смотрите, закрой дверь. Тут можно, короче, и тут вроде еще, да. Смотрите, а где она? А, вот она у меня не нужна. Давайте ее перетащим вместо этой таблички. Короче, она замораживает, а вот это будет. Мы взяли. cheese. Сейчас. Все, у меня ручка взорвалась. Потому что она все становится быстрее и быстрее. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. И вот этот напиток, он замораживает. Все. Короче, пьем это. Теперь вот это. Короче, пьем вот это. Потом вот это. И сразу вот это. Это чтобы получить секретный напиток. Да шучу я, конечно, никакого секретного напитка не будет. Вот так не привет. Мопеды тут, мопедцы. Так, что там? Вместе пистолет. Как я... Ай, блин, я не могу выйти. Да, как я буду в них стрелять? Да, пострелялся. Эй. Что? Эй, выпустите нас. Вот это мне не надоедает. Но я когда-то выбрался с помощью этого.
короче. Так. О, вообще идеально. Ну, тут вам не все показывают, которые у меня есть. Например, вот это. Я уже и забыла, как тут есть. И машинка. А я бы хотела здесь машинку. Так, дальше. Обратить 2. Тут ходишь. Ага. А! Так. Нет. Нет, срочно. Надо вот это. О, все. Например, вот это терпение Кольда. Что это тут? Я завис. Альдо, я думаю, Альдо можно встать. Да я себя сейчас взорву просто. Всё. Я до сих пор зависаю. Короче, давайте достанем еще раз вот это вот чудо. Ой, блин. И это у нас. Вот. Ух ты ж, я взорвался. Так, ладно. Моллюшка какая-то. Кстати, он очень маленький. Заметили? Что у нас творится? Закройте ран. О, посюда, наверное. Что ты там делаешь? Как вы вообще туда забрались? Так, закройте дверь. Да. Так, что там интересно? Корда какая-то. Я вот ее напился. И ключ удалось. 3 километра. Так, короче. Тут все заняли. Короче, все. Закрываем дверь. Закрываем, открываем, закрываем, открываем. Закрываем, открываем. Так, что тут? Это что? Ой, блин. Короче, я... А чё? Я горю, помогите. Так, короче, все, я буду маленьким, невидимым. Кстати, так вообще нет. Я буду невидимым, смотрите. Не видно меня. Смотрите, смотрите. Типа никто меня не видит. Опа! Кока-кола летает. Заморозился. Давай. Давай. О! Ничего себе. Я вообще ничего не понимаю. Так, что? Мои... Ой. А что это? Метеорит. Ну чё? Ладно. А вот это что? Терпи. Это не, это не. А что это за робоксы? Ядерное оружие. Случайное событие. Ага, вот. Геймпас. Тут что-то водитель. Как это водитель? Я вот честно не понимаю, как водитель. Корда. Разное. Что-то еще есть, но непонятно. Короче, что тут еще? Опа, опа. Это я помню, ребята. Это... Ой,
вот это? Какое? Да? Нет, это не оно. Вот. Да, вот. Нет, это не оно. Другое. Да, это другое. Опять метеориты. Так, опа, сейчас. Вы знаете, что будет. Да. Опять! Пистолеты. Ай, доели. Идите от меня. Помогите кто-нибудь. Что-то неинтересно. Когда все стреляются. Блин, я хочу в домик. Я в домик хочу. Все, меня нету. Ну, закрой. Ой, закрой. О, там мы куда-то приехали. Нет, не приехали. Эй, уйди отсюда. Уйди отсюда. Что такое? Точно. Уйди отсюда. Да, ну а шо? Куда мы приехали? Ай, да, мы приехали. Я могу еще попить даже. Ой. Ой. Что такое? Не-не-не-не. Так. Что тут у нас? Где? Я хочу вот эту бутылочку. Хочу быть омылся. Так. Ну, не совсем я так. Работа. Ох ты ж! Это что с тобой? Алло! Я тоже так смотрю. Ой, ага. Вот это. А из-за чего я умер-то? Вопрос, из-за чего я умер? Ох, ты жаль. Помогите! У нас тут все горит. Это кто-то в печке что-то натворил. Я хочу в печке что-то натворить. О! Мне кажется, я знаю, как пожар. Если все вот это включить, то тут понажимать. Нет! Неправильно. Все, жарься. А пока что. А ну-ка, берись, давай. Блин, мяско. Ага. Надо пожарить мясо. Сейчас еще тут что-то взорвут. И кто будет виноват? Если что, я выпрыгну. Ой, вы что пришли? Кто где-то есть? Ой, что это такое реально? Вот я хочу посмотреть, я хочу уменьшиться и посмотреть. Так, где там уменьшение? Я забыл уже. Так, уменьшение. А, что он тут делает? А, хорошо. Короче, что вы закрылись? Я вот это хочу посмотреть. Что это? Какой, да, есть. Какая-то. О, все, я взял ее. Это какая-то. А что это такое? Метеорная кольда! Вот откуда метеорит? Вот откуда, оказывается, метеориты летели на кого-то. Так, все, а откуда вообще начинать? Надо себя ускорять. Скорее, ребята, надо спастись от этого метеорита. Короче, давай, прячемся. А где он? А метеорит где? Он что, потерялся? Не знаю, вроде да. Девочка, спасибо. Он меня убил. Так, я хочу... Что такое? Короче, я хочу, чтобы смерть
это там произошел этот пожар. Взорвем там. А меня не будет видно. Меня видно. О, печка. Вот и есть. Это вот это быстрый вход. Вот это короче. А, все, короче, спрятался. Тебя не видит. Короче, не видит. Типа не видит. Все, он ушел. О. Все, он летит. Что там еще метеориты? Это как вообще появилось? Так, короче, я хочу найти новое. Новенькое что-то. Блин, что такое? Я хочу что-то новенькое найти. Тут все одинаково. Видите? Это как вообще? Хочу найти что-то новое. Как будто сейчас метеорит прилетит. Так, все, есть. О, опять это. Нам надо спрятаться, помните? Ядерная бомба. Подождите, почему ты нажал бебе? Кто это? 1773. Ну, вы только что запустили ядерную бомбу на нас. Вы должны идти. Хорошо добраться до снабжения укрытия от Сака. Короче, ничего не видно. Дайте свет. О, это нам? Это нам запасы такие. Что, мне нравится. У меня есть кусочка. А давайте взорвем все, когда торопитесь, смотрят, двери бункера закрывается. Да идите вы скорее. Да давайте уже скорее. Давайте, шо вы стоите? Ай, мои глаза! Ай-яй-яй! Реально больно как-то забыл. Наши запасы. Мы старались, готовили. Я хочу дырдырка. Дырдырка я хочу. Ну блин, ну дай. Дай. Сияющая кольда. Так, а вот что? Так. И что она мне даст? Я сияю. А у меня какая-то точка на экране. Что, я сияю? Что это такое? Как подсветить? А на машинке есть интересно? Так, короче, давайте это проверять. Давайте просто посмотрим. Потом, может, и пройдем. Так, быстрая кольда. Блин, я что-то запрыгнула, по-моему, но нет. Тут машинка. Да блин, не Сюзанна. Быстрая кольда. Мне нужна быстрая кольда, потому что это обязательно. Только чтобы дверь никто не закрыл. Давайте, нет!
ребят, там ничего нет. Короче, ребята, я думаю, мы на этом будем заканчивать. Сегодня мы поискали разные зелья. О, он большой стал. Вы были на канале Мишаня 567. Всем пока-пока. Ой, он слишком большой, ребята.